Привет, ребят. Появились стуки в передней подвеске машины ВАЗ-21099. Сейчас будем снимать колесо, снимать стойку. Ну и в принципе смотреть, что там у нас не так. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I completely betrayed? Так, ну что, друзья, видим мы здесь стойки Демпфи. Здесь, наверное, уже не видно по надписи. Факт того, что стойки Демпфи были сюда установлены год назад. Проходили они год. Сейчас снимем саму стойку и посмотрим, в каком она состоянии. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I completely betrayed? My heart, my love, my life, the prize. It's hard to fight goodbye. Стойку, как видите, Демпфи написано. Ну, пыльник целый, буфер целый. Пружина была обрезана вот здесь вот, но не загнута. Здесь протиралась обчашку. Вот натяжники. Сейчас будем сжимать пружину и откручивать вот эту вот гаечку и снимать пружину. Стянули пружину стяжками, и вот здесь на опоре есть подшипник. Вот он хрустит, и есть у него качка. Ну что сказать, ребят, стойки Демпфи не оправдали своих ожиданий. Просто, ну, самое дешевое, мне кажется, что есть из стоек, это они. В общем говоря, все, стойку на выкид. Сейчас покажу, что будем ставить за место нее. Выяснилось еще то, что вот в этой вот опоре, здесь есть такой подшипник, он тоже как бы, у него есть качка. Его тоже под замену, то есть саму опору целиком. На место стойки, которая здесь стояла, будет устанавливаться вот эта вот стойка передней подвески. Это обычная АвтоВАЗ. Стойка передняя масляная. Вот производитель этой стойки, можете посмотреть. Стойка масляная, правая. Вот, будем ставить ее сейчас. Распакуем, покажу вам, что внутри. Внутри у нас такая вот стоечка черного цвета, неразборная, завальцована гаечка. Вот, будем ее ставить. Помимо стойки будет стоять новая опора передней подвески. Сейчас тоже распакую, покажу вам. Абсолютно новая опора. Подшипник хорошенький, новенький. Вот, тоже будем ее устанавливать. Помимо этого еще поменяем колодочки. Потому что, ну, это вообще... Вот, новые колодочки будем ставить.
Все, что будем делать, все вам будем показывать. Покажем вам, как работает стойка Демпфи. То есть вытягиваем шток и потом резко его опускаем. Сейчас услышите, что будет. Чё ты ржёшь? Не можешь достать. Да, вот такие новые. Так, ну что, в принципе, все поставили стойку, пружину, все это надели. Уже поставили колесо, прикрутили. Ну и знаете, ребят, скажу вам, очень даже мягко. Все тут вот поставили, новые опоры. Вот. Сейчас идентично поставим на той стороне также стоечку новенькую. И уже поедем пробовать, смотреть, как она поедет. Мягко, не мягко. Будут ли слышны стуки какие-нибудь. Потому что до этого, когда ездили, был слышен прям отчетливый стук с правой стороны, то есть с этой стороны. Вот. Будем смотреть. Вторая стойка поставлена, то есть две стойки уже стоит. Левая, правая, все на своих местах. Сейчас тоже, получается, поменяли опорный подшипник, колодки, вот старый. И сейчас останется только поставить колесо, и можно будет уже ехать, пробовать. В общем говоря, ставим колесо и едем тестировать.